Отже, шановні колеги, розпочинаємо прес-конференцію і радісно і сумну, сумно чемпіонат закінчився, радісно такий фініш чемпіонату. Багато хочу сказати, але хай тренери говорять і емоції, і все останнє, і азотажі від досуг цього матчу. Тому давайте за нашу добру традицію, навіть розуміючи гостей, все ж таки слово гостям, коротке резюме, аналіз матчу, то будуть запитання, відповіді. Ну и писать в тренерах и другого господа. Будь ласка, в, в тренерах стоит. <каклев> ну, вы все знаете, какое напряжение было перед этой игрой. Где-то, наверное, давило на футболистов наших вся вот эта информация, интернет, телевидение, все это. Но, тем не менее, что касается игры, Ребята провели игру на достаточно хорошем уровне, владели инициативой, то есть, когда там претензий нет, создавались моменты, ну, самые виноватые не забили и те стопроцентные возможности, которые создали. Спасибо. проблемы по составу очень большие, Не хватало мне скоростей, но попросил ребят отдаться полностью игре, они отдались. И, конечно, могу подтвердить то, что это удача была в отдельных моментах нашей стране. Спасибо за питание. Нужно задание до тренера гостей. Перед початком весняної частини чемпіонату заявляли представники Севастополя, що вони повинні виграти всі матчі весняної першості. І я собі так думаю, що десь, напевно, ви десь рахували очки, де ми точно маємо виграти, а де, можливо, десь і там, де дуже втратили. Чи думали ви про матч з Буковиною, що ви можете втратити очки? Чи ви були впевнені в тому, що по очках будь Ми не рахували очки, ми виходіли на кожну гру, и старались добиваться в каждой положительного результата. А это уже последствия, к чему это все привело, то что мы стремились обыграть каждого соперника. Это все и привело к этому матчу чемпионата, как по календарю оказалось, что это Буковин. То есть и сегодня такая же задача стояла выиграть эту игру. А что кстати, сказать про Ну, очень хорошая, симпатичная команда, как сказал главный тренер, Мы полностью выложились сегодня достойное сопротивление. поздравляю с ничьей. Ну что, может, тогда и тогда спасибо вам, напевно. А Вадимир, вызвали? Потому что вам присутствует, я разумею, что спасибо, дальше сейчас. Полищук? Полищук, Константин Ну тепер вже, тому що ну, можна переговорити, вони йому балакати. Давайте вже вже з веселим настроєм. Вони вуливаються. Ще два запитання. Перше стосовно преміальних обіцяних президентом Дніпропетровського, власником, Дніпропетровського Дніпра, чи насправді це Коломойський, чи відповідає дійсності це. Чи насправді був запропонований мільйон, чи там 500 тисяч, скільки за нічю, скільки за перемогу, тобто чи отримує якийсь ще фінансовий стимул буковина завдяки цій перемозі. Це перше запитання. А друге запитання, що було з командою в першому. в першому таймі, в першому таймі. Буковина грала не так, як напевно очікувалося ну, значить, ну, uh, да, не схотілося і очікувалася в болівальні. Так, однозначно, знав я на нашу команду в першому таймі, як боялись, лежались і. мы с ними в перерыве. И на второй тайм совсем другая команда вышла, агрессивная, то, что как бы, хотелось видеть, потому что как бы, ясно, на повышенных тонах объяснили ребятам, что так играть нельзя. Почему? Потому что последняя игра, надо в отпуск выходить, и ясно, что это надо отдать все силы, которые у нас есть. Тем более, сейчас много болельщиков было. И, ребята, я не говорю, что прыгнули выше головы, это значит, что нужно брать Ну можно... Но то, что борьба была на за каждый сантиметр поля, это значит. И кто там больше спрашивает? Игорь Валерьевич, конечно, может, что хочет говорить, но мне никто не звонил. Хоть как -то. Да, да, то есть по телевизору было сказано, не знаю, шутка, не знаю, как это воспринимать. Ну вы, игроки, думали, про эти деньги перед игрой? Честно, да, честно говоря, знаете как, я не думал, и попросил ребят на да, игрушку, то же самое об этом не было, потому что, еще раз, uh, мне еще раз, я не знаю, как это комментировать, потому что, это как бы, правильно, на уровне. стоит. Только -то кроме Чуток, до, до команды никто не, Вас, не приходит. Мы Президент холокоста Михаил Смольнишин тогда пресс-конференции сказал, что что это офи, про то, что гроші будет. Ну смотрите, я не знаю, мне нет, что там Я знаю, что были довольно не так довольно но очень хорошие премьеры, наши лучшие. Для этого я в Запорожье? Ну, конечно, это что-то, что вообще я Если они посчитают нужную названную сумму, которые не огласили, то я не имею права. Ну, ребята смогут хорошо отдохнуть и полагаться к сезону. Наше керевниство как-то премиеватиме грабцей по завершении сезона? Я же, я же очень да. хорошее премиальный именно почему. Я, не знаю, я еще я не знаю, у нас спонсоры, есть у Николай Анатольевич, есть учредители, фамилии вы знаете. В этом направлении еще раз, какие проблемы? Они да отнеслись не к этому, как Украина говорила, что это решающий матч. И оказалось по премиальному это решающий матч. Спасибо еще раз, что люди понимают, что это Ви сказали, що ви на повишених тонах говорили в родіганні. Можете пригадати, що які слова ви знайшли для вас? Не думаю, що не треба, це наша кухня. Саме головне, що повишене, там є нормальне вчені. В даній ситуації ребята повідомляють я вам не був, зайдіть роздівати, іграйте в футбол, попадіть в букарі, але так ви <говори> слишки. Що можна в мене ще одне запитання? Десь кількість глядачів на футболі цього сезону, в другій частині сезону, була меншою, ніж зазвичай змогли побачити. Сьогодні, на вашу думку, чи було достатня кількість болівальників. І найголовніше питання, чи допомогли вболівальників. Однозначно, однозначно, чтобы болельщики помогли. Но как бы, такое как бы замечание. Да, да, я, не, я совершенно не мог понять, и, потому что и болельщик пришел зачем за, за зрелище. Он ну, заплатил за, за денег, кому-то там далее, немецкий кто-то купил. Они обязаны требовать у футболистов как бы, зрелище. Они должны поддерживать. А непонятно еще, раз, так я, ну, как я там я сказал, гробовая тишина. Эти спят футболисты и трибуны спят. Ну погоните, еще раз. А у нас получается э, трибуны для чего? Для того, что какой-то определенный момент, когда засыпают футболисты, они начинают кричать а! на По-другому, любите команду. Потому что я, для меня никак, я уже говорил, непонятно отношение не, ну, болельщиков, когда приходят и кричат, а за что? Я еще раз, если вернусь далеко, там, да, Винницу, то, что как бы оно да, ну, так накипело у меня. У меня люди выходили, которым запрещено было вообще вставать с кровати. Я их просил, не буду говорить о Приходят на стадион, ну это футбол. Спасибо, молодцы, Винница, Бог, что они там, как вот сегодня бились. Они же выиграли очко. И за то, что пол команды у меня выходит как с каких-то, я прошу, а, они а, вот. Давайте, ганьба, такие всякие, продали, купили, Буковины, я не знаю, надо менять эти как бы, отношения к футболу болельщиков. Да я, ну сколько раз говорил, сколько, два с половиной года работаю. говорю, пока я здесь, не буду договорить. Ну сколько говорить, я что должен клясться, а Библию мне здесь поставить. Ну ходите на, на футбол, болейте. Вот Севастополь, было я на игре металлургов где-то Севастополь. Севастополь а, очень плохо. Один-один, реально все, крышка Севастополя. Весь стадион не успокаивался, кричал, гудел, шумел. Правильно сделать, еще раз, я не, не говорю, что правильно заставила трибуны, чтобы Кузнецова играть в волейбол. Ну почему у нас такого нет? Я не могу понять. Я вот это, это, выходят ребята, мучаются, бьются, кусаются, говоришь, это болельщики, помогите. Трудная ситуация, некому играть это Третья десятая, пришел студент, ганьба, ганьба, ну за что? Непонятно. понятно. первым. Мы сегодня трошки сегодня трошки уже. вот так, да. молодцы. Вот так надо, надо как бы воспитывать как бы, культуру боления. Понимаете, ситуация такая, что тут ничего зазорного нет. Я отвечаю, как бы, получается, за команду. Команда за болельщиков. А мы, если мы плохо будем играть, вот так, как говорят, они купили, продали, то, поверьте, во-первых, меня здесь не будет этот а во-вторых, болельщики, я не знаю, что надо сделать, чтобы извиниться перед Ну, такого просто не может быть. Я не, я не, для меня непонятно вот эти игры, когда надо была поддержка трибун, они взяли, развернулись нам спину. И это для меня непонятно. Так, будь ласка. Нет, нормально, это, нормально. Я, но, я говорю о том, что как бы есть показатели, вот, в сегодняшний раз. За нее надо цепляться, за хорошие. Как мы цепляемся за хорошую руку, когда мы показаны в футбольном поле, потом мы говорим, да, запоминайте, дальше будем движеться. Такие болельщики, вот почему так не болеть? Ну почему? Посмотрите, какое боление даже... Я могу где-то говорить, что даже это давление повлияло, может, когда люди в трех метров, вот, ну как, до момента этого колоси. Но ну, шумели так, что бедный, наверное, перепугался, и не ожидал, что это где-то мяч. Вот помощь, вот болельщики помогли. Вот и все. Или планы, Или планы, вы сейчас на как вы разбираетесь. Честно выиграли. вам скажу, как бы однозначно, ну, как бы, там кто со мной общается, мне ни, никакой не ни секрет. Я работал как бы для, для, этой игры. Дальше планов пока нет. На сегодняшний день как бы у меня как бы то, что я обещал, я выполнил. Дальше мы не называем. На сегодняшний день я не знаю, что. <связь> Понятно. Ну что, <связь> <шо, связь> давайте подякуем.